Это альтернативная дорога из Первомайского района в Октябрьский, улица Выборная. Состояние было ужасное. Вот этот участок на протяжении более 700 метров мы ремонтируем, делаем дорогу заново, учитывая то, что положена подушка. Сверху несколько слоев асфальтового покрытия, асфальтобетона. Основное препятствие – это ведомственная разобщенность. Она не на всем протяжении является муниципальной собственностью нашей, где-то собственностью района сельского, а где-то в частной собственности. Хочу обратиться к собственнику. Очень бы хотелось, чтобы и часть дороги, которая находится на вашей земле, тоже была в нормативном состоянии. Если это будет сделано, новосибирцы, честное слово, оценят.